Всем привет! Видео сегодня содержит такой характер, общий. Сегодня я просто, как говорил в предыдущих видео, буду ремонтировать инструментик, данную дрельку CMR, CMI, или как он там называется, то, что будет продается. И был у меня вот такой столик. Вернее, была платформа от стола, было оргстекло. И что-то так сошлось, то, что верхушка стола идеально подошла по размерам к самому столу. Ну, не верхушка, а оргстекло. Решил сейчас это все прикрутить по-быстрому, чтобы, так скажем, было поудобнее не на коленке все это делать, не на верстаке, потому что он весь завален всяким хламом. Разбирать, если честно, лень. И, собственно, на нем же будем сейчас разбирать дрельку, но перед этим я хочу прикрутить стеклышко. Займет пару минут. В принципе, отверстие здесь уже просверлено. Вот. Собственно, делаем. Фигачим. Да, в принципе, ровно. Наверное, ровно. Сначала нажмем один на всякий случай, потом от него будет выравнивать. Стекло само по себе чуть-чуть неровное. Но я думаю, ничего страшного. В принципе, у меня здесь стекол дофига, так что переживать нечего. Дырки в столе уже были просверлены. Но здесь была ОСБ-шка такая, очень сильно убитая. Я решил ее поменять. Так, наверное, будет лучше и смотреться, и эстетичнее выглядеть. Сегодня снимаю без очков. Что-то надоело мне, это. Все-таки лайф-ченнел есть лайф-ченнел. Так что начинаем импровизировать, как оно есть. Будет крепиться на 10 семечках маленьких, вот таких вот. Я думаю, должно хватить. В принципе, нагрузки не особо большие. Но если уж надо будет что-то присобачить, так хорошенько, придумаем что-нибудь другое. Ну все, собственно, стекло прикручено. Маленький убираем. Я нифига не забыл. Один забыл.
скоро все-таки буду снимать петлички с микрофоном, так что звук будет лучше, но пока вот так вот все, так скажем, импровизировано, сделано на скорую руку, быстро. Так, ну, стекло держится. Переставим ближе к свету, чтобы все было лучше. Печечка у нас. Кстати, печка. Надо в нее дровишек покинуть, я вот думаю. Что-то я хожу тут в куртке. Кофтика. Печка жрет жестко дрова. Можно прямо вот такими закидывать и под. Дрова, кстати, кончаются, надо скоро рубить, пилить. Собственно, сегодня не об этом. Все, это пусть разгорается. Мы будем снимать вот это вот дело. Так, как лучше сделать-то, не знаю. Пускай будет вот так вот. По-моему, ништяк. Так. Ну, собственно, как в предыдущем видео я уже смотрел, что вроде как все выделили. Здесь оборван вот этот вот провод. Сейчас просто попробуем ее разобрать. Я уже, судя по болтам, я тут разбирал не раз. Будем вот это вот писать. Прям на слойку, когда болт. Проблемки. Болты, кстати, уже разные. Два, вернее 3, 4. Собственно, все выключили. Пятый болтик. Он у нас не вынимается. Ну и, собственно, дрель не разбирается. Разбирается она по другой причине. Потому что здесь закручен вот этот болт. Здесь по какой-то хрен кто-то закрутил вот этот болт. Ну, скорее всего, видимо, чтобы не разваливалось, потому что уже пытались ее отремонтировать, но не получилось. Болтик еще какой-то, блин, вообще даже не саморез, а прям именно винт. Собственно,
походу длинный еще. Прям постарался. Лень было. 700-рублевую трель. Под кожухом еще один болт. Спрятан. Хитро-хитро. Так, сейчас должно разобраться. Здесь у нас что-то такое хлипкое, такое мерзкое. Просто разбирал как-то раз бошевскую дрель. Не щетку, потому что менял, смазывал. Все так приятно было сделано, а это же какой-то все фу-фу. Литол. Да, литол. Так, ну смотрим, собственно. Щетки на месте. Переключалка на месте. Кнопка нажимается. Здесь вот пережат, перебит провод. Но это все не критично. Как бы есть и не есть, это не влияет. Дверь сама крутится. Ага, здесь еще тряпка, кусок какой-то торчит. Возможно, причина, почему он торчит кусок. Это не тряпка, это веревка какая-то. Вот так вот. Вот я и подзаклинила. Я и подзаклинила. Щеточки живые. Немножко окислились. Щеточки живые. Теряем. Оставляем здесь тряпку. Кусок мы извлекаем сразу же. Потому что он мешает. Собственно, она из-за этого не работает. Но сразу открутилась. Нитка какая-то, рукав как будто у кого-то засосала. Прям разные ткани. Чья-то рубашка. Ладно, хрен с ней, с этой рубашкой. С другом идем. Так, щетки ставим на место пока. Щетки ставим на место.
ремонт на скорую руку. Перепутал сторону. Здесь у вас есть такой. Innovation Russian Technology. Все сложно, блин. Он, блин, не гуглил. Сколько походу делали. Технологии. Печка. Турбинку включил, походу. Не могу, короче, в перчатках все делать. Сейчас пробую. Ну, в общем, мне надо прям ковырять и ковырять. Скажу я так. Вот, сейчас мы все поставим на место, как было. И уже от этого начнем плясать. Так, все, шапки на месте. Кручиваем, собственно, саму проблему. Здесь уже все мотано, перемотано не один раз. Сейчас будет еще, походу, перемотано. Так, кольцо. Убираем сюда. Так, печку мы раскочегарили, конечно, так прям он горит. Можно даже немного проверить.
части. Да, здесь провода прям вообще все в мясо. Так, что дальше? Что дальше? Еще чуть-чуть. Изоленту берем, соединяем провода, и в принципе должно все заработать, но это не точно. Изолента задубела, на улице просто 25 градусов сегодня было. В гараже, конечно, так отопление, но было немножко. Соединяем. Немножечко сюда. Закручиваем ограничитель провода, чтобы не выдернулся. Вместе. Ну и, собственно, пробуем собирать. Здесь еще, походу, с кнопкой какая-то проблема. Там что-то нажать, может, плохо идет. Прокручивающийся.
как все готово. Я очень хочу, чтобы она включилась, но судя по ее внешнему виду, чудо, возможно, может и не произойти. Потому что там очень много грязи. И перед тем, как у нее оборвался провод, возможно, она просто сгорела. Думала, у нас чудесно, конечно, переборщила, там же бугром потек. Круто, все в дыму, фаер-шоу. Ну, печь прям прекрасно горит. Ладно, пусть прогорает. Последнее, наверное, что я сегодня топлю. Собственно, сам феерический такой момент. И чудо не произошло. Я прям горд собой. Здесь еще регулировка какая-то. Все понятно. Без лишних комментариев. Ну, я еще эту херню сломал. В общем, дрель уходит в продажу за 300 рублей. Ладно, всем спасибо, что смотрели. Всем пока.